Ассаламу алейкум, всем добрый вечер. Сегодня мы находимся в горной Ингушетии, Лок Арамхи. Тут проходил семинар на тему семейные ценности и сохранение языков среди малых народов. Предварительный заказ был, наши братья нас ждут. Сейчас мы их встретим и дальше проведем наше такси знаний. Машаллах. Что ты здесь звезды камеры, машаллах? Это наш брат Мухаммад, доктор Мухаммад, наш уважаемый шейх, наш брат с Дагестана, как зовут? Мухаммад. Мухаммад, да, тоже, машаллах. Мухаммад Юнусов. Мухаммад Юнусов, Ильяс Матиев и Адам Келигов. Когда говоришь Адам Келигов, надо говорить основатель. Сразу. Ингушетия 24 подписывайтесь. Основатель Ингушетия 24. Но скоро, тебя и так сейчас хорошо все знают, скоро все будут знать. Иншаллах. Иншаллах. Так, а мы сейчас начинаем. Давай. Вопросы простые, средние, сложные. Бисмилля, скажи сначала. Бисмиллах. Давай. Вопросы простые будут по 500 рублей. Ого, ты Потом, нам, что ли? да, конечно. Подожди, Потом ты по так 1000, потом по 2000 и суперсложный вопрос 6000 рублей. Аллаху Вы акбар. можете заработать 20 000 рублей. Серьезно, что ли? Да. 20 тысяч. Так, начинаем. Деньги сначала или вопрос? Вопрос. Деньги в конце только. Если, конечно, выиграете. Ничего, что мы тебя тоже снимаем. Не, Ты без же не проблем. стесняешься камеры, да? Чем пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам, чистил зубы? Пастой, сиваком, щеткой, зубным порошком. Это вопрос на 6 тысяч рублей. Кто отвечает? Нет, вопрос сколько на сколько? 500 рублей. Ну, я тебе дам 1000 рублей, если ты отвечаешь на мой вопрос теперь. Давай. Ну, он, конечно, сивак. Да, это Ну, сивак. сивак, с меня 1000 рублей. Мгм. Сивак из какой дерева? Как называется дерево сивак откуда? Так, хороший вопрос. Сивак, 1000 сивак. я тебе дам. Разве не сивак? Нет, Дерево. сивак это, смотри, сивак, любое, что ты берешь, сейчас есть там сивак из дерева граната, из оливки. Ага. Любой этот берешь, ты чистишь, Это называется это сиваком. сивак. Ага. Даже любое, что ты делаешь, это сивак. А именно дерево, которое на самом деле мы покупаем, этот, Ага. из какой дерева? Камон, браза. Так, кто-нибудь знает? Мы не знаем сейчас. Не, нам деньги не Запомните, надо. ребята. Где мой сивак? Очень хороший вопрос. Да, в следующий раз ты это добавляй. Давай. На 10 тысяч. Ну, сколько? На 1000 рублей. Да. Сколько добавляй? Арок. Арак. И смотри, по-арабски слово арак тоже другой. Я тебя вижу. И сивак, кроме тебя, так обозначает. И Али сказал очень красивые слова Фатима, когда видел Фатима, она чистит зубы сиваком, говорит: о, сивак, осторожно, никто не мог добраться до рта Фатима, кроме тебя. Сивак, кроме тебя. Понимаешь? Субханаллах. Сивак. И потом говорит: о, арак, теперь арак. Арак это дерево. Ты не боялся, чтобы я тебе арак, чтобы я тебя видел? Арак я тебя видел, видишь? Да. Раз язык. Вот это я слышал. Арак. Но просто дерево я не Говорит, слышал. ты не что боишься, арак. да, и кроме тебя никто не добрался до его устья. Фатима, наш мать Фатима, алейхиссалам. Машаллах. Очень много людей смотрит вот этот проект. Такси Серьезно? знаний, да. Для многих это будет Тогда ты пользой. нам, сейчас мы тебе рекламу делаем, и ты нам... Не. Но мне реклама не нужна. Насчет арака я говорю, вот А, дерево. всё, давай. Много людей узнает. Давай. Если все мусульманские вопросы, я подключаюсь. А история России и Ингушетия, Мгм. давай. Второй вопрос. Что было даровано мусульманам в день Исра и Ми'радж? Аллах. Я Богатство. последний отвечаю. Власть, намаз, пост. Я тебе дам, ну, Ми'радж. отвечать. Я тебе дам, если ты ответишь. Ну, это намаз. Богатство и власть туда, намаз. Намаз. Я тебе дам, Правильно это. да, я тебе дам опять 1000 рублей, получается. Если скажешь, сколько раз было приказано намаз? Первый? Да. 50. Молодец. 1000 рублей ты уже заработал. Нет, Так, правильно. давай правый. Получается, сколько я заработал сейчас? Вы заработали 1000 рублей.
Я всё, тоже уже 1000. Всё, Да. да. Короче, мы... Все, 0-0. Всё. Больше не буду рискнуть, оказывается, он умный. Продолжать не останется без Рискнуть не буду. Раз предлагаю Но, 500. Блин, я мог бы сейчас иметь 1000 рублей, если не был бы таким, да? Горячим ливанцем. брат Мухаммад, если бы я сейчас неправильно ответил бы, я бы это прервал бы эфир. Серьезно? Чуть-чуть. Давай. Так, Нет, давайте объясним людям. Мгм. Объясним, это хорошо. Дорогие зрители, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, когда пошел Исра и Ми'радж, как будет Ми'радж по-русски? Вознесение. Вознесение. Просто смотрите, братья, смотрите. Когда я иду к главному человеку, на самом деле, я как медийный личность и так далее, иду в гости к кому-нибудь, обязательно мне подарок дают. Мгм. Аллах пошел, пророк Мухаммад пошел к самому великому Аллаху. Маша. Неужели он вернет его без подарка? И когда он спускался к Мусе, он сказал, что тебе даровал твой Господь. Смотри на вопрос Муса, пророку, что тебе даровал твой Господь? Он знал, что он с подарком вернется. Где твой подарок? Он сказал намаз. Говорит, сколько раз? Говорит, 50. Говорит, вернись к нему, люди это не потерпят. Представляешь? Пророк принял 50 раз рад. Мгм. Говорит, вернись. Он говорит, я попробовал людей. Муса, алейхиссалям, субханаллах, был с самыми иудеями. Им пророк был. Говорит, я пробовал, я общался с людьми. Инни жаррабту нас. Я пробовал, экспериментировал людей даже так. Вернись. Вернулся опять 45. Сколько уже? 45. Вернись, не потерпят. Опять вернись. 40. Не потерпит. 30. Ну 40, 40, 35, 30. Пока стало 10. Вернись. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вернулся. Говорит, сколько? 5. Говорит, вернись, не потерпят. Аллах. Пророк Мухаммад саллаллаху алейхи говорит, истахайту мин Рабби. Я стыдно мне перед своим Господом. Мгм. И оставил их 5. Вот Это 5. подарок Аллаха нам. Понял, как он? А люди относятся к этому, ой, обязательно, ой, опять намаз. Иди прими свой подарок. Представляешь, сейчас я тебе лекцию даю, ой, ну можно потом заберу его. Мгм. Понимаешь? Вот так мы должны рваться к подарку Аллаха Шейх, Субхану. вот здесь вот большая разница вот этим между словом вот в переводах. Аллах возложил на людей намаз, и Аллах или Аллах подарил. То есть это вот Можно тепло абуза поменьше чуть-чуть? намаз Тепло поменьше. или это Тепло, подарок тепло такой? поменьше чуть. Да. Машаллах. Дальше. Так, идем дальше. Next one. Баракаллах, это очень полезно, вот что рассказали. Не ожидал, конечно, но интересно у нас идет. Let's go. Вопрос номер 3. Одежду какого цвета любил носить пророк, саллаллаху алейхи вассалам? Зеленый, черный, Белый, синий, белый. белый. Ответ белый. Сколько денег? Правильно. Сколько денег? 1500. 1500? Да. Алхамдулилля. Идем дальше. Все, кофе с меня, ребят. Я надеюсь, я тоже в теме, да? Кофе сколько стоит? Я кофе не пью. 500 стоит кофе? Не, не стоит. Тогда Воронки для ты нас с нами. бесплатно, брат. Всё, Ну как окей. же по-мусульмански ты без нас не имеешь права? Мы не имеем права без тебя пить кофе. Да? Отлично. Вопрос 4. В каком городе находится мечеть Куль-Шариф? Казань. Москва. Казань. Были вы Не, там, за да? вот досрочные ответы. Недостаточно ответить должно быть 5 раз больше. Да. Что ты Подожди, скупой вообще? Были в этой денег мечети? больше. Да, У нас да, должна да. быть там Машаллах. какие-то бонусы. Сколько денег сейчас уже? 2000 рублей. есть. Заберу себе, ребята, все хватит вам. Кофе, все, да. Москва, Если Санкт-Петербург, Казань, Дербент были. Go. Варианты. Казань правильный ответ. Идем дальше. Я вам сейчас задаю вопрос, я 10 тысяч, если ответить. 10 тысяч с меня. Машаллах. Ты сейчас гони, давай вопрос. Ага. Ну таким темпом давай. Кто сопровождал пророка, саллаллаху алейхи вассалам, во время ночного путешествия? Абу Бакр, ангел Джабраил, алейхиссалам, Усман ибн Аффан, Джибриль. ангел Михаил. Зибриль, алейхиссалям. Джабраил, Сколько алейхиссалам. денег? Это правильный ответ. 2500. Все, ребята, я разбогател. Шикуем. Давай. Идем дальше. Вопрос 6. Вот можно я замечаю? Давай. Есть маленькая ошибка, братья мои. Даже я иногда эту ошибку ошибаюсь, когда приехал в Россию. По сунна не Джибраиль, не Микаил. Джибриль. Джибриль. А, да. Меня знаете, как зовут? Джибриль. Я сейчас... Ладно, эту ошибку, я иногда сам повторяю ее, ладно? Ага. Не Джибраиль, потому что как в России приехал Джибраиль, Габриэль, Джибраиль. Мгм. А он на самом деле в Коране написано Джибриль. Угу. Через И получается. Джибриль, Джабриль. прямо. Джибриль. Можно? Куль ман кана адуан ли- Давай, Ага. давай дальше статью. Не, что-то рассказывали? Все, халас. Ага, все. Вопрос номер 6. Что означает слово энергия? Это уже ингурским.
По-ингушски? Да, знатокам. Все. О, Ильяс, давай, брат. Динал, Магар, Ниц, Хинер. Давай Еще раз. я как не ингуш наугад попробую. Динал, Динал, Да, ты Магар. просто пробуй. Магар, Ниц, Хинер. Ниц, Хенер. Да. Макар. Что означает слово энергия? Динал. Энергия. Динал. Дальше. Магар, Магар. Нет. Магар, да. Да. Хинер. Хинер. Давай Это... попробуем. Аллаху алам, я считаю, что Энер. если с арабского, Обычно макар. энергия. Макар. Энергия. Короче, тут... Что говорит брат Дагестанец? Энергия, говорит. Хинер? Да. Подсказали тебе, да? Не, это он. просто- Серьезно? Я Да. логически так, энергия, энер. Окончательный ответ у тебя? Да. Чё? Это правильный ответ. Представляешь? Не, ну, Сколько он богатый стал? Маша Это Аллах. вопрос на 6 тысяч был. Нет, это Ты так. знаешь, ты это- знаешь, 20 тысяч а, должно быть. человек, который вообще не понимает ингушского языка, ответил тебе на этот вопрос. Да, Просто, Маша да. Аллах. Для ингуша это Это 6 почему? тысяч. Откуда? Нет, подожди. Откуда ассоциация к тебе, Мухаммад? Или просто так? Энергия, хенер. Созвучие. Энергия. Энер, энергия. Маша Аллах. Хенер. А есть арабского языка макар. Макар это стабильность. Закончились простые вопросы, переходим на средние вопросы. Такбир. А, у нас есть и средние, и сложные, да? Да. Идем дальше. Вроде сложные были вопросы. Дата освобождения города Малгобек. А. 03.01.1943. Ответ Б. 04.03.1945. Ответ С. 29.04.1942. Ответ Д. 16.09.1944. Мама, ты же у нас Я сейчас... пальцем попадал. Я сейчас не случайно, я сейчас хочу вспомнить, по-моему, эту надпись на какой-то где-то видел. А это вообще этот город Малгобек. Да, это Давай. Ингушетия. Малгобек это город воинской славы. В Ингушетии, да? Да, в Ингушетии. Так, Когда главное, Если фашисты среди нас есть человек, напали, житель данного достойно защищался и не дали захватить Кавказ. Его звали Малгобек. Город Это Малгобек. наш город. Этот был какой-то герой Малгобек. его звали, Не-не-не, да? город. Город. Город А, окей. называется. Сам Шахар. город. Раньше было два героя. Шарап, Малга и Бек. Понял. Давай, если не ошибаюсь, 43. Подожди, давай повтори даты. 4. 1943, 1945, 1942, 1944. 43, если не ошибаюсь. Ну, это, я думаю, они должны чуть-чуть поработать Это еще. город, в котором Братья живут. ингуши. Ага. Прикинь, он с этого Вот города. дату Б, повторите Б. 1943, 1945, 1942, 1944. Очень близко. Четвертом. Короче, это до высылки по-любому. Мне кажется, это 42 год, но Ну. я не уверен. Мгм. Скорее всего. Возможно, да. Я напоминаю, у вас есть подсказки. Ага. Звонок другу, Ага, помощь зала, ага, спросить прохожего ага. и вариант 50 на 50. А если не Давай возьмет? Мухаммаду. Ай? Если сейчас Если не позволит? возьмет, все, Google есть? уходит. такой? Нет, Google нету. Нет, Google шейх не работает тут. Э, Дата освобождения. Вот Какую это подсказку выбираете? Это Мухаммад Ингуш, есть у меня друг. Но он может не брать. Не-не, нам нужен человек, который компетентен к этому Да, вопросу. да. который- Не, Мухаммад он точно знает. А, да? Мухаммад это вообще мозг. У меня есть двоюродный брат. Может, позвоните тогда? Ну, а вдруг он не берет? Вдруг если возьмет, это Позвони, подсказка попробуй. уходит. Как птица. Как, почему? Если не дозвонился. Так, нечестно. А если он перезвонит? Сразу в эту минуту туда. Ну что будем делать? Еще раз спросить. Спросить прохожего, Прохожий 50 на Про Малгобек 50. не знает. помощь зала, звонок другу и вариант 50 на 50. Можно 50 на 50. А и можно сразу отсечь там 44-й год? И- 50 на 50. Два варианта уходят, два варианта остаются. Вот То это есть мы вариант. выбираем два Подожди, варианта. оставим это на более дорогой вопрос. 50 на Ага. 50 на более дорогой. А если мы промахнем все? Ну, право на ошибку у вас одно. А, есть право Да, на да, ошибку. право на ошибку есть у вас. Кроме Мухаммада, у меня Ингуши, Аслан, Мухаммад, Ибрахим. Они не все не берутся, они взрослые люди, сейчас ночью никто не берет. И никто трубку не берет, да? Не берут, Ты я знаю, их звонишь? не берут. Не звонит. Так, Вот время мне эфира ограничено, к сожалению. Что выбираете, Ильяс? Я не знаю. Надо сообща.
Что мы будем Ну, делать? прохожего маловероятно сейчас Да, да. получим. Они даже, наверное... Помощь Не. зала здесь, кроме... Я знал ведущего одного Дилка, депутата А вот Ингуша. зал, ты же... Помощь дал, прямой зал. эфир. Не-не-не, я в инстаграме ставлю прямой эфир, они отвечают. Может правильно, может неправильно. Вот Они если щас, это взрослый сколько Ингуш, там Мустафа, человек? Микаэль. Там 100-150 будет, если я сейчас включу его. Это сейчас? Вот я давай позвони, это Ахмад Нет. Тангиев на Прямой эфир. телевидении работает. Давай, бисмилля. Давай, я позвоню. Дай Аллах. Вот я звоню. Всё. На Громкая телевидении связь, да. работает, да. Все. Скажи бисмилля, я раб. Бисмилля. Ахмад, если ты не ответишь, Если Он ты возьмет правильно трубку, говоришь. я знаю, он берет обычно. Но узнает ли он да. вопрос или нет? Ахмад, салам алейкум. Ахмад, мне окружает ингуши. Мне помощь нужна. Мне помощь нужна строго. Ты где? Я, короче, в горах, здесь программу, здесь сколько стоит? Такси знаний. Такси знаний, Вопрос задали сколько вопрос. Признание тебе попало уже. Да, Ахмад, я тебе 100 рублей дам, если ты ответишь правильно. Говорит, Ахмад Тангиев с вами. Другу, что ли? Да. Я Ты тебе... не тому позвонил. Серьезно? Да, ты подвел. Я тебя еще в лицо не видел, и ты мне подвел. Я еще... Мне дали его Это номер. мой друг. Да? Да, знакомый. Мне дали этот, говорит, надежный человек, а Да. он уже подвел. Ну, Ахмад, старайся, иначе получишь ты у нас, понял? Короче, вопрос тебе, Жибраиль. Ahmet, salam alaikum. Вали салам. Sadik, hamdi kert فرجدش. Allah задался удаж. Да, Sadik, да, Джабрал, высо. Да. Ahmet, вопрос такой. Дата освобождения города Малгобек. 1943, 1945, 1942, 1944. Я даты не говорю, да, месяц, число, просто задолжь. Ты можешь, если знаешь, сразу скажешь, если не можешь, можно Пусть просто... будет 43-й. Пусть будет, мы тоже так умеем. Да. А, Мухаммад, Да, Ахмад. ты не доверяешь мне, что ли? Я тебя люблю, брат, давай, быстро. Он правильно сказал? 43-й, скажи 43-й. 43-й. Это правильный ответ. Ахмад, ты молодец. Ахмад, 4 обнимашки. 4 обнимашки до хруста, короче. Жди. Машалла, отлично. Хорошо. Ты когда улетаешь? Завтра. С меня 100 Значит, рублей, Ахмад. Чомдер ответ. Ты с утра улетаешь? Ну, уезжаю до после утреннего намаза, иншаллах. А, субханаллах. Жалко, что мы не увиделись. Он мне сказал, что у меня... Увидимся, иншаллах. Зимой приеду обратно, иншаллах. Да, хорошо, иншаллах, увидимся. Береги себя, брат, Ахмад. Спасибо, брат. Молодец. Давай, я Давай. Отлично. Так, вопрос следующий. Сколько лет пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, и Хадиджа прожили вместе? Аллах. Так, Мухаммад, саллаллаху алейхи женился, ему было 25. 27, Ага. 20, 16, 25. 25, умер, 25, женился. Еще раз? 27, По-моему, 27. 20, 16, 25. Вот 27. Сейчас я скажу, почему. Сейчас я скажу ответ. Женился 25. ему 45 Пророк Мухаммад лет был было. 52. 52. 27. Аллаху алям, между 27 и 25. Женился 25, женился 27 или По-моему, 25. 45 было. Не. Мы можем Еще 50 на 50. 16. Или 45. 16. Или Еще раз 25, или скажи, давай. 27. Давай просто Давайте логически молчите подумаем. Еще раз скажи. 27, 20, 16, 25. У него же в этот год и Хадиджа умерла, 25. и дядя умер. Окончательный ответ? Да, 25. Подожди, а почему? Вот смотри, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, женился, сейчас я вам скажу. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, женился, ему было 25. Да. Умерла Хадиджа, ему было 50. Он начал жениться после 53. Но здесь я могу ошибаться, после 53 или 54 он начал жениться на все. Вот здесь у меня пророк, вот подсказка очень хорошая. Ваш любимый пророк, когда эти, субханаллах, враги Бога, которые хотят позорить его, якобы любили женщин, он все на этой женщине женился после 54 года. Понимаете? Мгм. После. Ну, а он Хороший женился аргумент. до Исра и Аль-Ми'радж. До вознос. Исра Аль-Ми'радж, здесь есть разногласия, поэтому я здесь путаюсь. Он был какой год Хиджри? Здесь между 25 и 27. Ну, я могу храбро сказать, что он был холостой 3 года, потом женился на Аиша 25, бисмилля. 25? Или 27. Вот. Или он, потому что сколько лет он был холостой без жены, вот здесь, субханаллах, моя память
Дайте тогда мне думать, я сейчас вытащу. Вытащу. Аллахумма салли аля Мухаммад. Смотри. 25. Умерла пророку, саллаллаху алейhi была. Он женился на Аиша на Сауда через 2 года. На Сауда. 3 года. Подожди, через 2 года. 52. Значит, ему было. 27, ахи. 27, бисмилля. 27 жили вместе. Не 26. Не 26? Нет, 20. 26 там нету, там 25 или 27. У вас есть подсказка. Нет, ей было 45, ей было. И умерла, они говорят, или 60, или 62 года ей было. Потому что Аиша назвала ее старухой. Нужен ответ. 60 лет ей было, Не, смотри, только- 25 лет он женился, Ей было 40. 20 лет Я, Аллах, ей было 45. 45, да? ей было 45. 20 лет они прожили, если ей стало 65, ему 45. Это же год скорби. Год скорби. Год скорби. Через 3 года же получился, да? Она умерла, дядя умер. вот так, год они, скорби, да, вот, да. До пророчества они прожили 15 лет, да? До пророчества? Да, до пророчества Да. Мухаммада. 15 лет Да, прожили. да. Потом на 4-й год, получается, это же 4-й же год или 5-й год, год Вот. скорби. Ух ты, молодец. Поэтому здесь 27 и 25 назвать тоже как-то... Нужен ответ. Да, сейчас. Или подсказка. Ну, я думаю, 20. Подсказка есть. 20, скорее всего. Я вспоминаю. Я из этой игры, когда играл с детьми, этот Сира пророк. Да, Сира. Именно из Сиры пророка это вопрос. Да, Именно- вот я помню, там... Реально, вот детская игра есть, я оттуда его сегодня взял. Вот там было. Когда было... Сколько лет было пророку, саллаллаху алейхи вассалям? Нет, точно, Когда ребята, умерла точно. Хадиджа, 45. Или 25, или 27, нет, 45 точно. лет там Давайте было. берем, ну, или 25, или 27. Ну, я тяну больше, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, я сам это преподавал эту тему. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, он был 3 года холостым. Ага. И после 54 года женился. Помогите мне, здесь очень, очень мало. Смотри, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, был 3 года холостым. 3 года. И он женился на все, эта информация уверен в ней. 50, после 54 он женился на все. 25, 54, это 29. Если 3 года, это получается 25, 26. да? 26 получается. Ну, где-то плюс-минус там. Или 25, или 27 получается. Ответ, по твоей ответ нужен. информации, Время, да. время. Но Ну, у вас есть право на ошибку, ничего, если неправильно скажете. оставляем, Ну, это оставляем хорошо. ответ шейху, машаллах. Шейх, давай на твое усмотрение. 52. Бисмилля 27. Бисмилля, халас, последний ответ. Это неправильно ответ. Сколько? 25. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ничего. почему ты нам не Право, помогаешь? право, я Он не там имею правильно права. ответил в самом начале. Не, я посмотрел окончательно, он говорит, подожди, дай Если мне мы шанс. правильно отвечаем, надо А, сразу не, говорить. так то нельзя. Правильно! У вас уже права на ошибку Уверенный, нету. Точно уверен. Идем дальше. Ничего, у нас в республике есть такое приложение, Безликие называется. Все люди скачивают. Ты не против, я на арабском сделаю поиск быстро? Я имею право использовать телефон? Да. Это вопрос мне Да, очень конечно. интересен. И вот это приложение помогает разным людям с ограниченными возможностями, больным, посадки деревьев, там разные, вот, природу, фауну поддерживают. И на прошлом проекте я задавал этот вопрос. Кто-нибудь слышал о проекте из вас? Да, Ильяс, конечно, да. да. У нас в телефоне есть. А Мы ты, брат, даже- Махам, ты тоже слышал, да? Ага. Очень хороший. Так, если у вас в телефоне есть скачанное это приложение, Вот подожди, то здесь каждому, пишут, она умерла, вот. каждому по 2000 рублей, кто скачал. Еще раз. У кого в телефоне есть вот это приложение, скачанное, Вот смотри. Вот она. так, Ну, я не нажал. у Ильяса есть, 2000 есть, Вот. покажи, Что скачано? Загружай. у Адама У есть, тебя есть? Нет, скачано. Мухаммад, у тебя нету, да, скачанного? Что? Проект Вот Безликий. проект Безликие. Помнишь? Я Мухаммад тебе не считается? рассказывал. Вместо него я. Так, Так, безликие у нас. Они же не местные. не, как это можно там же и быть? разные. Ну там и из Дагестана братья. Да, есть, конечно, скачивают. с Турции, С Татарстана, везде, братья, везде люди скачивают. А если у скачивают. нас на 2 С телефонах, КПР. 4000 рублей. я говорю, у меня 2 телефона,
И наоборот, Не, если- приложение, ты же один человек. Хозяин-то один. Тебе надо было ему Если телефон. жены, если у тебя жены телефон, Я конечно. дарю тебе этот телефон. Нет, сейчас мы приложение скачаем. Не, скачанное должно было быть в телефоне. По 2000 в общую копилку 4000 рублей добавляется. И что мы должны этими деньгами, что можем Ну делать? и Это что вы наши бабки, хотите? мы будем гулять до утра сегодня. Давай, бисмилля. Мне больше информации интересна, чем денег. Давай. Машаллах. Давайте идем дальше. Рубрика хадисы. Надо добавить слово, которое тут засекречено. Вы знаете так? Да, Давайте. Почти понял. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: нет веры у того, кто не соблюдает намаз, пост, аманат, Намаз. аманат, لا богобоязненность. Он еще не сказал. أمانات. Нет, там это слово أمانات. отсутствует. لا إيمان من لا أمانة له. أمانات. Правильный ответ. Сколько денег? Идем дальше. Каждый раз подбивает. Сколько там капнуло? Вот давайте хадис, давайте объясним зрителям. Давай. Дорогие зрители, смотрите, я, субханаллах, когда идет разговор об Аллахе, о пророке, я, субханаллах, в соуже, праздник для меня. Ля иман, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи сказал, нету веры у того человека, у кого нет аманат. Что такое аманат? Доверие. Вот верующий доверяет его, верующий любит его, и он любит. Аль-мумин я'ляф ва ю'ляф. Вот верующий, это признаки верующий, не так ходят, грубо, я же верующий, понимаешь? Верующий любит его, и он любит. И он ему доверять можно, кем бы ни были бы. Его враги, его близкие доверять. Что верующий сказал, доверить ему, иншаллах. Go. Машаллах. Дальше. Идем дальше. Как на ингушском будет черепаха? Металл. Бога. Металл? Бога. Металл. Ответ досрочный. Не, Ой, надо здесь- подождать, всё, пока я... хорошо, это давай. игра. Ага. Металл. Буга бхет. Имашк. Форда хакльк. Форда, хакал 4. Форд. Форд. А, Море, ну как бы вода. Водоем. Я молчу здесь. Пусть- Вялоря. Да. Лока Вялоря. Савяну. Долгай, давай, что? Бога пет. Не Бога пет, а Бога пет. Да. Бога Правильно. пет. Кафир хазик имашк. Это... Да, ты скажи, чтобы остальные знали. Хажил Бога пет. Металл первый. Металл это улитка. Да. Дальше что у нас? Буга пхет черепаха. Богапет, это черепаха. Почему его называли Богапет? Потому что вот это его панцирь. Панцирь. Это как тазик, да? Поэтому, то есть лягушка с тазиком. Вот Да. так. прям. Имяшки. Эмяшки это летучая мышь. И в ингушском варианте имеется в виду именно хищник. Хищник, эмяшки. А не хищник, это бурдок. Четвертое, что у нас А ведь было? ты не хотел прийти. Вот. Форда хакльк. Ярхамукаллах, Мухаммад. Я не знаю. Ну, что-то морское. Это морское, Морская конечно, свинка. это Свинка. морская Морская свинка. свинка, Это может быть морская свинка. Почему? Потому что это новое слово. Раньше оно не употреблялось в ингушской речи. То есть его дополнили. Морская свинка. Если это правильно. Да. Альхамдулилля. Каким морем омываются границы Палестины? Средиземное море, А ну, Средиземное море. Черное море, Не-а. Персидский залив, Не-а. Красное море, Средиземное море. Средиземное море. Это правильный ответ. Сколько уже? Дуа надо для напомнить, чтобы всех... Аллаху насурхум аля аду. Аминь, Аллаху аминь. насурхум аля аду. Я Аллах Давайте убила. сделайте Я вам дуа. скажу по поводу перед этим. Вот, братья, не отпускайте руки. Аллах говорит, валя тахину. Не отпускайте руки. Однажды, субханаллах, был такой бойкот против Газа. Настолько сильный. И даже они до моря не могли добраться. Эти враги Аллаха, субханаллах, иудеев в них стреляли. Аллах сделал так, чтобы из моря и к ним летала рыба. Из моря. Машаллах. Средиземное море. Рыбы, да? Да, да. Давайте сделаем дуа, чтобы Да. все тоже, много людей смотрят. والصلاة والسلام على آمين. رسول الله اللهم يا رب آمين. يا رحمن آمين. يا رحيم يا يا قيوم السماوات والأرض يا جبار يا عزيز يا ذا انتقام يا رب اللهم كن مع أهلنا في غزة اللهم كن معهم يا رب اللهم انصرهم على عدوهم اللهم سدد رميهم اللهم وازرع في قلوبهم الإيمان والثبات والتقوى اللهم سدد رميهم اللهم ثبت أقدامهم وازرع الخوف في قلب عدوهم
واكسر ظهر عدوهم واضرب عدوهم بعدوهم يا رب العالمين. اللهم يا أرحم الراحمين واغفر لنا خذلانهم. اللهم اغفر لنا بأننا خذلناهم يا رب العالمين. اللهم قوي قلوبنا، اللهم وفرحنا بنصرهم وفرح قلوب المؤمنين يا رب العالمين. أرنا نصرك وأرنا بشراك ووعدك الذي وعدت. اللهم أنزل عليهم ملائكة كما أنزلت على أصحاب محمد ببدر يا رب العالمين 1000 و3000 و5000 مردفين منزلين مسومين يا رب العالمين. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Так, идем дальше. Джибран, можем мы чуть опустим окошко? Ну, конечно. Ну давай, Всё. уговорил. Так, идем дальше. Ага. Вопрос 12. Ага. Кому пророк, саллаллаху алейхи вассалам, доверил ключ от Каабы? Саад бин Абу Вакас, Усман бин Маз'ун, Абу Убайда, Усман бин Талхату. Осман бин Талха. Бани Шейба. Правильный ответ. Хотите отвечаю? Давай. Дорогие братья, Аллаху Акбар. Аллаху Акбар, это великий вопрос. Когда пророк Мухаммад ﷺ зашел в Кааба, ключи были у этого народа Бани Шейба. Усман бин Талха из Бани Шейба. Понимаешь? И пророк Мухаммад ﷺ, когда пришел в Кааба, была закрытая. И Усман бин Талха не хотел отдать ключи. Это его ключи, они ухаживали за ключами. И пророк Мухаммад ﷺ, когда Али ибн Аби Талиб насильно забрал ключи, пророк ﷺ зашел внутри Кааба пришла этот аят. Инна Аллаха я'мурукум ан туадду л-аманата иля ахлиха. Аллах вам приказывает, чтобы вернули аманат, о чем мы говорили, к своему хозяину. Пророк Мухаммад ﷺ говорит, вызвайте Усмана ибн Талха сюда. Пришел Усман ибн Талха, и пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям отдал ему ключи. И тогда Усман, когда это увидел, я мушрик, и ключи остаются у меня, и сказал, не отнимите ключ от вас, только залим. И ключи до сих пор у его сыновья до сегодняшнего дня. И до сегодняшнего дня иногда бывают такие праздники, идут группа людей, у них ключ Кааба дают кому-то, чтобы открыть Кааба. До сих пор в Бани Шейба его сыновья говорят, отнимет этот ключ только залим. Вопрос опять братьям ингушам, землякам. Мухаммад уже как ингуш, получается, с У Дагестана. меня интуиция есть. Короче, если мы не будем знать... В каком году жители ингушского села Гвилетти, Гелутхой, приняли ислам? Аллаху Акбар, это тяжелый вопрос. 1869, 1872, 1861, 1818. Они первые или последние из ингушей? Последний. Последние? Ну, как бы, да. Еще раз. 1869, 1872, 1861, 1818. Но не самый так это, но надо угадать. Ну что, включай интуицию. Это по интуиции. Подсказки 50 на 50 есть. Если они Помощь последние- зала есть. Помощь зала. Если они последние приняли. А можно спросить у прохожего, чтобы он позвонил знакомому? Это такой еврейский вариант. Давай 50 на 50 остается. 50 на 50. Вы Остается 1861, 1869. Я же говорю, вначале не может, потому что у нас велась христианизация этих грузинских миссионеров христианских в начале 19 века. Это 800, ну, начиная с 1870 года они это вели. Получается, это, валлахи, ты знаешь, брат, Моя интуиция даже наполовину после того, как я думал, что это 69-й год, но если братья поддержат, не знаю. Ну, я же 69 Да, сказал да. по интуиции. Помощь зала Давайте можете. на 69-й. Или 69 или 61 помощь зала. Не 69-й, я хотел сказать 61-й. 61-й я хотел сказать. Короче, Но мы мы можем, Но вы должны быть 100% да, но мы можем уверены. попросить помощь у зала. А что в зал? Так, где зал? Потому что А где зал, я не 69-й это очень Там в близко. прямой к эфире я 70-му. сделаю в инстаграме. Там люди А заходят. именно твой зал или мой зал? Пожалуйста, ваш. Не, Ну, не. ваш не узнает.
больше вероятность, Да, по-моему. потому что вот ингуши больше. Это Да. грузины, ингуши, скорее всего, будут знать. Да. Так, ответ. 61. 61. 61. Вы уверены? Нет, у Мы нас не два уверены, мнения. мы же сказали, мы не знаем. Я первый раз слышу такой вопрос. Но Ну, ответ какой? Исходя из миссионеров, это мы убрали. Ага. Аллаху алям. Бисмилля, 61 я на этом. 61. Да. Все равно более Адам, уверенного ты варианта как? нет. А нельзя 50 Я- на 50? Сделали мы, да. Он уже сделал, он оставил Да. вот те два варианты, которые мы говорили, 69 Ответ? и 61, вот эти он оставил. Ответ принимается. Ага. Суса Гого. Да-да-да-да-да. Та-да-да-дам. Интрига накаляется. Я хочу вам сказать, Аллаху акбар. что вы на второй несгораемой сумме. Маша 10 тысяч рублей. Аллаху акбар. Это правильный ответ. Давай мусульманский вопрос. Да, идем дальше. Вот что значит интуиция, да, и логика, история. Вопрос номер 14. Интересный вопрос. Давай, бисмилlah. Сколько костей в теле у акулы? Я думал у человека. У человека я знаю, что вы знали. Из-за духа тоже, да, намаза? Там- 360. 360. По-моему, нету ни костей, да? Или есть? 33, Так. Только зубов хватает, 33. 0, У нее 2000 зубов, По-моему, у меня кстати. хрящ только. 168, 346. Еще раз, 33. 33, 0, 168, 346. Еще раз. 33. Да, 33, 0, Ноль костей. 168, 346. Акула. По-моему, нету ни Хищник. костей вообще. Ну как же их челюсть? Скорее Это не всего, кости, это как же? хрящ. Челюсть Хрящ, есть. что ли? Нет, не может быть хрящ. Зубы могут там находиться. Зубы это нет, нет. а- Зуб, он обязательно зубы должен где? внедрять туда в кость. Где зубы 2000. засверлены? У нее, если не ошибаюсь, Нет, 2000 ну- зубов. Кости же есть. У акулы 2000 зубов? Да, валлах. Аллах. Однажды мне А где-то стоматолог... же должны крепляться эти Акула, зубы. Хрящ. Акула же Не, млекопитающая. на хряще они будут играться. Не на хрящ не вижу, брат. Кость не может внедряться в хрящ. Хрящ, он связывает кости между Да. собой. 160. 33. Ну, позвоночник, и это от него это идет, вот это 33. 160. Это, смотри, у человека есть 33 позвонка. Может, у акиры столько, и остальное нет костей, и кости здесь 168. Субханаллах. Череп Я тоже- думаю, вам нужна подсказка. Череп тоже есть. Ну как, костей. кто тебе подскажет? Кто? Помощь дала? И он может, с другой стороны, может он мухлевать и смотреть интернет. Не, Go, они go. могут смотреть интернет. Имеет право? Не, конечно. Давай, помощь сделать, что Не, ты. подписчики имеют право, это вы не имеете. А, давай его. Сразу, а мы можем подсказать, что и они имеют право? Ну ты это, посмотреть у интернет? тебя совесть есть вообще? Они знают, все мои У тебя подписчики. совесть есть вообще? Разве Есть. это вопрос? Ну, Габриэль. Все, мы Джибраиль. слушаем. Так, выходим сейчас эфир. Вопрос такой. Сколько костей у акулы? Может, без вариантов ответа? 33. Задавай, Ильяс, Матей. 168, И 346. 0, 33, 0, 168 и 346. Помогите нам, дорогие подписчики. Сколько костей у акул? 33, 0, 168, 348. Так, сейчас Ведущий Нам будут, пишут, сейчас будут ответы. Гуглить можно. я вижу... Да, гуглить можно? Я вижу вопросы, ответы. Ответы. Раз, два. Ноль. Подряд Смотри, написали сколько ноль 3. пишут. Подряд Аллаху написали, Акбар. двое написали подряд 33. Трое написали 0. Потом один пишет нет. Еще 0. Нет только я, наверное, Наугад приму вы 0. Ноль. говорите только. Я тоже Говорят, приму 0. Прошу вас, братья и сестры, не пишите наугад. Если вы Да. точно знаете, пишите в ответ, и я точно знаю, пишите нам, чтобы мы... У нас последний шанс. Да. Ноль костей. Нет, давайте тогда, я приму 0. Знаете почему? Там очень Не много может- налей. да. Потому что Огромное количество подписчиков в эфире уже. неужели остальное все хрящ? Я скажу 0. Потому что огромнее я скажу 0. Ага. Потому что это 33
по-другому скажу, ребята. Я почему скажу 0? Потому что я сам травматолог. Костей человека, чтобы читать, это было страшно тяжело. Даже некоторые газеты, они сами противоречили себя каждый год. Каждые 10 лет. Потом они уже, когда появилось у нас и УЗИ, и МРТ, это все появилось, уже и эти маленькие костей в ушах, которые, вестибулярный аппарат очень маленький, вот такой, решили, что костей у человека 360. И пророк это сказал, оказывается. Говорит, у каждого из хадисов пророка, исходя из хадисов пророка, что за каждый сустав ты должен столько-то садака платить, дат, субханаллах, и так далее, 360. Получается, даже кто занимался человеческими костями, он не мог определить, сколько костей, только сейчас. Недавно могли знать, что у человека 360 костей. Я уверен, что ни один дурак не будет сидеть у акулы, взять ее, да, и с утра до вечера проверять костей. Я скажу 0. Она, наверное, без костей. Согласен. Мой вопрос 0. Ни один дурак не сидит, будет считать, как вот сейчас звезды, видишь? Какой дурак будет считать звезды? Если, скажем так, у нее нету костей, все. Без зала. Можно было так операция без зала. Еще Смотри. Ну все, серьезно. Братья и сестры. Люблю вас. Салам алейкум. Братья и сестры, помогли? Спасибо вам, спасибо. Нет, у меня, знаете как, тоже... Зал нам еще 0. Не, я вопрос должен задать с телефона, не получится. Я же зайти не Я могу. считаю, мы ну, больше не можем. из зоологии, если помним, акула. Так, давайте всем ассалам алейкум, баракаллах, Да, точно. что в эфире, что активничаете всегда. Будьте рядом. Подписывайтесь на канал Да, Ингушетия. Ингушетия 22/4. Пишите ваше мнение Да. в комментариях по другим вопросам, ответам. Да, объясните, алло. Алхамдулилlah. Да, ящеобразные акулы. Че, какой ответ? Ну, Правильно ответ. Аллаху Акбар. 0 костей. Ну, знаете, Хорошо. как по поводу Хадиджа, оказывается, я сейчас вспомнил, я знал ответ. Но я забыл, как я вспомнил информацию. Хадиджа, для зрителей, пожалуйста, запомните, Хадиджа жила с пророком, столько ему было лет. Когда он женился? Субханаллах. 25 женился, и получается, столько он, лет и жил. представляешь, жизнь у него была отдельно до замужества, и целая жизнь вторая с ним. Столько. Сколько без Хадиджи, да? Да, он жил без Хадиджа 25 лет и с Хадиджа 25 лет. Понимаете? И вот я это знал, субханаллах. Получается, ну я, субханаллах, ладно. Ничего. Вот, алхамдулилля. Я даже это сам когда-то на лекцию преподавал, говорил. Так. И сейчас, На один вопрос мы неправильно ответили. Только Хадиджа. Получается. да, Только один. Ради Аллаху анху. 14 тысяч вы заработали. Ага. Сейчас Ну, мы супер тебе- сложный вопрос. Ну мы тебе 1000 должны вернуть, нет? Не, И ты это прости не нас. из этих денег. О, я должен тебе 1000 Отдельно, вернуть? да, со своего Ничего кармана. Хорошо, мы скинемся, брат. 14 Нет, это моя храбрость, я должен. 14 тысяч у вас есть, не считая те 4 тысячи, от которых проекты Всего сколько безликие. вопросов ты сказал? Всего 15 вопросов. 15, Да, Последний вопрос. да, Сейчас сколько? супер сложный вопрос на 6 тысяч рублей. Один этот вопрос стоит 6 тысяч рублей. А какие у нас подсказки остались? Подсказки осталось спросить. спросить прохожего. А где? Где здесь мы... Не, мы поедем, пока не Не, мы уже Я подъезжаем. знаю, какого прохода. А он может зайти в интернет и там ответить. Не. Почему? Короче, мы потеряли. Подожди, у нас есть вот тут отличный прохожий. Дорогие друзья, Да, если рядом с посмотрите, домом. мы в лесу, в горах. Здесь прохожих кроме нас нету и джиннов, наверное. Волка, волк. Если кто Так, зря- вы готовы? Да. Слушай. Если вы сейчас отвечаете правильно, вы зарабатываете 20 тысяч с такси знаний проекта, плюс 4 тысячи от безликого проекта. Если отгадаете неправильно, ответите неправильно, вы остаетесь на 10 тысяч рублей. Это вторая несгораемая сумма была. Понятно, да, всем? Да. Все. Задаю вопрос. Внимание. Какой цвет первым бросается в глаза? Черный, Желтый, валлахи, желтый. красный, фиолетовый и желтый. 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 Поэтому такси желтый, я считал эту диссертацию когда-то. Желтый. Желтый. Желтый, go, brother, go. Ассаляму алейкум. Маша Аллах. Такси желтый.
Субханаллах. Я 1000% был уверен, что никто не отгадает этот вопрос. Получается, это мы единственные люди, тут есть которые 100% Да, ответили. валлахи, Да, рекорд, сетя. рекорд. Маша Аллах. Получается, мы почти 100% единственные, кто отвечал 100%. Да, это почти. рекорд. Если не Хадиша, там маленький там нюанс был. Это рекорд. Да, машалла. И видите, 90% почти это я, да? Вот видите, ребята постоянно приглашают меня в кафе. Говорю, я не люблю кафе. Идем в мечеть или в библиотеку или книгу. Видите, для чего нужна книга? Видишь? Да. Вот видите как? Субханаллах, не зря. Между прочим, я так на викторинах редко участвовал, но мне самому чувствую себе победу. И дай Аллах, субхану тааля, чтобы наши братья в Газе так обрадовались, как мы сейчас рады. Аминь. Дай Аллах, субхану тааля, чтобы им дал такую радость, чтобы мы все кричали от души Аллаху Акбар. Аллаху Дай Акбар. Аллах, субхану тааля, скоро радоваться, я Раббаль Аламин. И пусть Аллах, субхану тааля, угнетает, погубит их врага, я Раббаль Аламин. Аминь. И дай Аллах, субхану тааля, им, дай Аллах, субхану тааля, им радоваться и улыбаться, я Аллах, я Аллах. Аминь, аминь. Стирай их печаль, ты это сможешь. Аминь, я Раббаль Аламин. Аминь. Я очень рад, Мухаммад, наш тоже брат с Дагестана, Мухаммад, Ильяс, Адам, что вы приняли участие в нашем проекте. Много людей посмотрят этот проект, извлекут пользу. Но что мне стало приятно, Мухаммад, то, что вы учились, и вот те знания, которые вы получили, вот показываете людям, что они пригодятся когда-нибудь. Дай Аллах, что мне принесли пользу. Алхамдулиллах. Сегодня тоже одна сестра, хочу поздравить вас, приняла ислам, субханаллах. Я Алхамдулиллах. первый раз вижу такой вид, когда она сказала шахада, чуть не потеряла сознание. Маша Аллах, Валлахи, маша Аллах. субханаллах. Я очень рад, даже сам заплакал, она плакала. Сестры заплакали, маша Аллах. Алхамдулиллах. Пусть Всевышний будет доволен нами всеми. Аллаху Акбар. Последнее сделаем дуа, как говорил наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, я мукаллибаль кулуби саббит кальби аля диник. Аминь, я Раббаль. Алхамдулиллах. Да, тогда, ребята, есть дуа аль-маджлис, говорят про него хадис даиф. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Тоже дуа, когда ты встаешь из маджлис, может где-то мы грешили, другой дуа, некоторые говорят, что это дуа правильный, могу ошибаться. اللهم اقسم لنا من رحمتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن شو ты хотел؟ Ничего, рассказывай. اللهم اقسم لنا من طاعتك اللهم اقسم لنا من طاعتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن رحمتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا اللهم وانصرنا على من عادانا واجعل ثأرنا على من ظلمنا اللهم ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. Для меня перевод очень тяжелый. Ищите, братья мои. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алейкум ва баракатуху. Сейчас я вам передам ваши деньги. Давай. А, тебе еще 1000 надо. Сейчас я передам вам ваши Мы деньги. ему 1000 дадим, не переживайте. 20 тысяч с проекта «Такси знаний» и 4000 рублей от проекта «Безликих». Из-за того, что у двоих братьев Есть, было да. скачанное приложение «Безликие». Ого. Скачайте и может Аллах Субхану Братья, скачивайте приложение. Да. Пригодится. Машаллах, вы умеете работать. Я, честно говоря, я не умею использовать свою медийность в бизнес. Научим. Вот, честно, я даже это не люблю. Я люблю, что люди любят слово. Я не люблю торговаться религией. Не. Вот честно, это не люблю. Вот, альхамдулилля, люди смотрят ко мне как религиозный деятель, как богослов. Ну, да, иногда я, когда уже все, я делаю рекламу. Для некоторых. Ну, честно сказать, если дай Аллах мне работу какую-нибудь, я не бы хотел на это заработать. На религию не хочется. Хоть реально я этим наслаждаюсь, Аллах, братья мои. Но это дозволено, да? Дозволено, да. Альхамдулилля. Ребята, дозволено. Но сам лично этим не наслаждаюсь. Да. Наслаждаюсь, может, купил, продал, лечил, отблагодарили. Ну, сами знаете, врачи как заработать. Да. Ну, субханаллах, свою медийность у меня не получается использовать в бизнесе. Сейчас я вам отдам ваши заработанные честным трудом деньги. Налично? Конечно, только Красные наличка. такие, да? Красные, С Хабаровск. красной ленточкой. А тебе можно 1000 рублей отправить на счет? От меня будет. Не, бисмилля, оставьте это. Вы же гость. Я же должен вам еще подарок дать. Да, серьезно? Конечно. Не, папаху мы не дадим.